Давай. Всем привет, ребята, с вами, как всегда, я, мистер БСФ, и сегодня со мной мой лучший друг TopXplay. Мы с ним будем проходить 1000 либо 500 дней. Если даже захотим сильно, побьем мировой рекорд. Но это произойдет вряд ли, потому что нахрен нам сидеть неделю. Я очень хочу свой рекорд побить, также TopXplay, скорее всего, тоже побьет свой рекорд. Поэтому поехали, народ! Серьезно? Блин, я даже не успел всех волчков зарубить. А мистер БСФ уже прилетел со своей лазерной пушкой. Так, все. Берем Red Key. Несем. Открываем. Киднапим ребенка. Открываем чест. Все очень быстро. Не двигайся, не двигайся, не двигайся, не двигайся, не двигайся. Он? Канистра! Канистра! Он сейчас нам полностью этот 4-й левел добьет. Ну ладно, наверное, на первый день 4-й левел не особо, конечно, хорошо. Рекорд там вообще был вчера на админ-абьюзе. Да блин. Так, еще один домик. Вот. Он уже залутан. Блин. Да блин, все уже залутали, прежде чем я пришел. Короче, я уже спас первого ребенка. И, в принципе, у нас уже 3-й левел костра на первый день. Ну, это, в принципе, довольно-таки не очень, но для первого дня, в принципе, пойдет. Все. Все. Можно я это засниму уже? Ладно, хорошо. Так, ребят, мы крафтим хаммер. Точнее, мой друг TopXplay в основном все скрафтил. Он и нашел, и скрафтил. И вот этот хаммер. Я его оставлю на базе, и мы сейчас побежим на нашу базу обратно отбивать уже на культистов, короче. Потому что они на нас этой ночью уже нападали. И это не очень приятная новость, конечно, для нас. Но, в принципе, их можно будет легко отбить. И получим культист гем. Ну тогда я не знаю. Почему-то тут же семечки валяются. Сейчас я их положу, тебя возражу, окей? Угу. Я тебе сейчас как раз таки хаммер дропну, чтобы ты там поставил, как ты хотел, окей? Угу. Ну, я думаю, уже с 5-го левела, знаешь, что будем делать? Ну. Забор. Думаешь? Да. У нас сейчас будет. А не легче эту Гигантский забор нам поставить? тоже нафиг не А нужен. не легче эту обычную, ну, эту жесткую АФК-базу сделать, которую я показывал? Да я не хочу делать эту АФК-базу. Она ж очень легкая. Ну, просто да, как бы, это не особо честно. Ну, АФК-база это не на то, что рассчитывали разрабы игры, когда они ее делали. Так, конечно, Мы сделаем честно, мы выживем честно. Ладно, я побежал тогда за ребенком. Да, я пока... Блин, ты же не разозлишься, мне просто сейчас надо скрафтить кучу полок. Разозлюсь. Зачем тебе полки? Ты не говоришь, что будешь с того видео делать. Ну это ж парашная база. Я буду делать с тобой видео. Это парашная база там. Она прикольная. А нахрен эти полки? Чтобы туда просто ставить вещи? Ну ты угораешь. Да не ставить. Ну, короче, просто посмотри. Я видел это видео. Это парашная максимально база. Не парашная. Ставишь ты шелфы, и за ними лог-валы. Ну, а зачем лог-валы. А зачем эти полки? Да потому что просто красиво, понимаешь? А нахрен красота? Ну потому что. Боже, я просто не хочу с тобой рекорд делать. Ты тупо всираешь все наши ресурсы. Ничего не всираю. Давай просто сделаем из лог-валов. И просто из лог-валов. Либо из вот этих. Давай тогда хотя бы что-то поинтереснее, там типа квадратный сделаем, что такое. Давай квадратный. На квадратный. Давай. Она же будет даже менее затратной. Давай из Wood Rain Storage. Потому что из них намного легче.
Фу. Пока у нас нету стронгакса. Давай из лагвалов лучше. Ну и с того, короче. Ну, я попробую, короче, давай так, я пойду сейчас Мы их попробую. потом хрен денем куда-то. Окей. Я, короче, сейчас пойду, попробую достать себе стронгакс. Если я его достану, нам очень повезет. Что тогда я буду рубить просто с одного удара. Либо нам надо сделать Да, я фармилку пока буду дерева. просто дерево таскать. Так посади эти все деревья, мы можем просто фармилку дерева сделать. Ладно. А в одно место именно. Канистра. В камине. Я сейчас тупо ищу. Я тупо сейчас буду все сундуки. Старым все хп снес. А! Кто меня бьет? То же самое. Я сейчас бандаж как раз таки захилил. Зачем ты захилил бандаж? Чтобы не умереть. Представьте себе. Лучше умереть, чем захилить. Ты видел, я захилил бандаж тупо. Вот понимаешь, да, почему я захилил бандаж? Нет, пожалуйста. У меня очень мало хп, я не справлюсь. Так похилься. Блин, они еще и здесь. Чем я похилюсь? Револьвером? Просто так можно хилиться, потому что ты стоишь около костра. Просто так хилься. Видишь, у тебя Поняла. вся хпшки прибавляются. Чуть-чуть. Ну. Какими-то каплями. Но я Вот, все, я вроде бы хилюсь. Сейчас, надо подождать чуть. Сколько там их осталось? Двое? Двое. Но лучше возьми меня в сак и ревайвни, чтобы было больше процентов выжить. Да, я сейчас на максимум захилюсь. Сколько у тебя там уже? Замполино, кокомело, капибари, кокопело. А где ты? Вот эти сейчас все будет. Испугался, не бойся, я здесь. Wood the Rain Storage. Так ты же револьвер есть. Но у меня там 0 патронов. Чем я буду стрелять? Ну, я очень надеюсь, что ты сейчас не умрешь. Ой. Возьми меня, отбеги от базы, да, вот так отбеги, отведи его. Вот так, да. Найс. Ты успеешь. Вот тут прям. Давай. Возьму рейлган и его убью. А кто хиппопотам? Все, есть. Мне кажется, нам надо больше аптечек найти, медкитов. Подожди, можешь дать, пожалуйста, по бырику хаммер? На 5 секунд. Зачем? Ну дай мне просто хаммер на 5 секунд. Что ты хочешь? Давай я буду атаковать красных, а ты будешь атаковать этих. Да не. Наоборот, как раз таки я буду атаковать красных, потому что я трачу патроны. Ты будешь атаковать этих со спирами. Можешь убить? Котов? Да. Короче, я буду атаковать красных, окей? А я буду атаковать скотов. Да, потому что у тебя бесконечные патроны, а у меня 17. Всё, твоя очередь. Когда мы пойдем на следующий уровень, я уже... Ладно, я тебе помогу. Надо не забыть взять стулья. А стулья здесь же не берутся. Я уже взял. Да, но они тебе не даются в сак. Даются. Технология. Они внизу. Да там один. Их там двое. Ну да. Ты угораешь, ты сейчас умрешь. Я не умру, ничего. Я тебя спас. Все под контролем. Ты меня не спасал. В смысле не спасал? Все под контролем. О, как. Я тебя только что спас. Все, погнали. You're welcome. Где стой, мне надо собрать монетки. Нахрен тебе эти монетки?
И подхилиться тоже надо. Так, там сегодня Hungry Deer. Ну, пофиг. Кто забирает? Ладно, давай ты. Что у меня есть, в принципе, у меня есть уже куная. А патронов уже больше. А что ты куная мне это? У меня больше просто... У меня... Я ждал, пока у меня патроны закончатся. Вот сейчас они уже закончились. Амполино Кокомело. Капибара Кокопелло. Все. Кто забирает Всё? красный сундук? Я думаю. Ага. Ты уже открывал же? А, ну да. Окей. Все, тихо, можно мьютиться, можно мьютиться. Да, окей. Итак, ребята, мы залутали сейчас замок культистов. Итак, что мне выпадет из речеста? Значит, нормальненькое. Блин, тактика шотган. Ой, хорошо. Ну, я открываю вот этот вот сундук. Мне должны дать 5 алмазов. Я все потратил. Не надо было мне, честно, все. Ой, Giant Sock. Спасибо. Так, мне выпал... Теперь у меня есть нормальный сак, наконец-таки. А не говняный сак. Все, открываю даймонды, наконец-таки собираю. Офигеть, у нас... Потому что Blizzard плюс зима равно смерть. Ну да, согласен. Ладно, давай еще скрафтим Элдрил по фасту. Ты принеси... Я так... Принеси этот металл, который я тебе дам. Который ты взял, точнее. Окей. Nothing beats a Jatsi holiday. Так, погоди, я сделаю ромтур по базе. Итак, ребята, ромтур на день, на 151 день. Наша база. У нас здесь 2 есть входа. Жестко имбовая у нас база. Газеба какое-то стоит, непонятное. Куча железа. Так, помните, у нас была куча дерева, а теперь у нас куча железа. Все кровати, все дети. И, в принципе, все имбово. Все. Ну что ты там потратил столько? Ой, Элдрил. Мне кажется, его, знаешь, он не будет так попадать. Надо его чуть поставить поближе. Я его неправильно поставил. Можешь мне дать хаммер? Ты его неправильно еще поставил. Да, я знаю. Дай мне хаммер, пожалуйста. Я его знаю, как ставить. А у меня нет хаммера. Вон он там. Да, вижу. О, давай еще проверим сейчас, культисты будут проникать или нет. Они уже пофиксили эту штуку с Элдрилом. А не надо его так далеко ставить, он как раз таки, он как раз таки сможет. Он очень будет рядом с костром, скорее всего. Ладно. Дай мне вот этот... хаммер. Дай мне хаммер. Всё, да. Ну, ты можешь еду скрафтить? У нас... Чем? у нас есть еда, чуть-чуть. А что ты туда ставишь? Палатки. Все, смотрим. Сейчас проверим. Они прыгают и на друг друга, они запрыгивают. Да я вижу. Но надо будет второй слой ставить. Ну его уже надо... Его уже будем чуть-чуть похуже ставить. Ну ты понимаешь, да? Да. Ой, что у меня так мало хп? Не трать патроны. Я не могу. Сколько у тебя? А у тебя есть вообще на что-то другое патроны? 6 патронов у меня. Ни на что нет. Надо купить, надо сделать ящик. С патронами. Ну да. Но на него сильно мы потратим много скрапа, потому что у тебя одни патроны стоят сколько? 30? Ну, у нас есть зато там их много, во-первых, дают. Я не понимаю, единственное, как они агрятся. Кто? Эти. Культисты? Я тоже не понимаю. Ну, это сложная наука, понимаешь? Слишком сложно для нас обоих. Чтобы понять, как культисты агрятся. О!
Так, что? Памкин есть. Все, я куплю первый суп с Сейчас памкиным. я сделаю рум-тур небольшой. Окей. Я некоторые твои рум-туры буду вставлять в свое видео. Так, ребят, у нас тут уже второй рум-турчик, точнее первый. У нас тут чуть-чуть перестановочка была. Мы сделали себе до конца эту базу. Вот у нас тут жесткая прям фармилка. И, в принципе, все отлично. Буду подключаться, когда будет еще что-то интересное. Все. Да. Ну, у нас, конечно, очень крутая база. Ну да, есть такое. Намного круче, чем там показывали. Ну да. В этом YouTube шорте. Давай будем рубить деревья. Погнали. О, погоди. Выключите. Это Это OBS, кстати, пипец. пользуются все буквально ютуберы, которых ты знаешь. Ну, это пипец. Так, я могу скрафтить еще 2 логвала сейчас. Ну да. Есть такое. Если бы Я можно такой было бы печальный. останавливать запись, то есть вот так на паузу ставить, я бы это уже давно бы сделала. Сколько у тебя, мне кажется, там запись 2 часа уже идет. Я могу посмотреть. Ну, не надо сейчас. Ну, сейчас за мной три Мишки Фредди Фазбера гонятся. Говна. 3 говна. 3, 2, раз, начали. Банька, парилка, ёбля и горелка, водка и пивас, полный расколбас. Банька, парилка, ёбля и горелка. У нас карта, на самом деле, очень мало изучена. О, колесо. Ну да. Ой, у тебя опять желтые контейнеры, знаешь, этот? Да. Но это не желтый контейнер, это просто какая-то лока. Я уголь не буду брать, это шахта. Так, ладно, я скрафчу еще один амокрейт. Как будто. Пожалуйста, медкит! Медкит, возьмись! Я это успел сделать? Я просто легенда. Пожалуйста. Я прыгаю по кроватям. Что у тебя там происходит? Я сейчас прыгаю по кроватям. А я сейчас свечу на оленя в 4-й зоне. Что он в меня светит своим фонариком? Ну, очевидно, ты же его пугаешь. Вот именно, пошел ты нахуй. Не ценитель искусства. Пошел нахер. Пожалуйста, мамочка, спаси меня. Мама, спаси. И сохрани. Спасите. Спасите. Тут волк на олене. Точнее, олень на волке. Да, тут волк на олене. Ты чем ты там занимаешься? Я здесь спокойно по кроваткам. Что делать? Мама, спаси меня. Я здесь прыгаю по кроваткам. Сосать. Олень, просто соси мне хуяру. Фу, боже, фулбокснул оленя. 260 ноускопом дал. Посмотри, сколько я сейчас принес. Ой, да, о, мага. Это вот так. Кстати, он уже выплюнул этот. Много, 35. Нормально. Погнали. Давай первую с райфлов. Я буду только юзать этот тактикал шотган в опасных местах. Ну да. Там, где есть гигантский шанс, что я сдохну. Где у меня мало хп. Я понимаю. Чё? А блин, я забыла, что перезаряжаться все время надо, когда юзаешь рифл. Давай красненький. А, еще не вот здесь. Блин, я забыла, что надо перезаряжаться. Ой, кунай. А, у меня же есть Frozen Kunai. Че я страдаю? Так-то. Если что. Короче, сначала я буду всех с Frozen Kunai'ми, чтобы они именно эффект получали. Да, давай. А я кунаями. Все, они все под эффектом.
Так, все, можно сюда теперь встать. Смотри, он даже не агрится. Ой. Короче, когда ты их бьешь, бей их райфл. Либо это я в таком месте имбовом стою. Ты просто в таком месте стоишь. Окей. А сейчас тут зааклились. Ну, у них странная логика. Но у меня лично очень мало патронов. Ой, не патронов, а хп. Ой. У меня тоже мало. Ну, что ты себя выходишь? Сюда. Ой, как ты туда телепортировался? А я вниз пошел. Все, нету. Не осталось больше кунов. Так, много. Монет здесь до хрена. Да, вообще. Когда придет этот трейдер? Монет? Да. Так он же недавно приходил уже. Когда он приходил? Так нам же пишется каждый раз, когда он приходит. Он приходил последний раз на 20-м дне. Да нет, я его видел буквально позапрошлой ночью. Лена, что ты мне не сказала? Так ты мне не говорил, то, что он нам нужен. У меня 315 монет, я бы себе такую красивую нам базу замутил. Шкафчики всякие поставил бы. Как в день Стулья. админ абьюза. Как в день. Что? Как в день админ абьюза. Ну не так. Там было более ужасно у нас база. Супер ужасно, скажу так даже. Да. В этот раз я чест. А ты открывал уже. Так у меня одни куна и все. Ну, а ты открывал их. Я Ты все открывал. тут я один раз открывал, ты тоже один. Ты у ребенка открывал речест. Ну мне оттуда выпала повторка. И что? Riot Shield. Если хочешь, я могу тебе его отдать. Куда ты там идешь? Или ты думаешь? Что можешь забирать? Можешь вообще все забирать, если честно. Мне не надо. В принципе, потому что у меня нет. Что у тебя там? Короче. Бегу. А тут они везде, Короче, я погнал богоюзом. Ну, стрелять. Ой. Ой, мне очень хилиться надо. А тут вот они. А, нет, ты их забрал? Конечно, забираю речест. Все для тебя. Не, ну ты можешь забрать, если хочешь. Да не, бери. Да бери. Что мне? Зачем мне вообще? Зачем? А почему нет? Ну а зачем мне? Не знаю. Ну, может, ты хочешь. Блин, Ты же уже 2 открыла. Я 1. Мне же не надо. Да. А мне тактикал шотган выпал. Медкит. Короче, Оно ты все все будет падать сюда, дерево. Ты просто тут закрываешь? Не, я не закрываю это, я не закрываю здесь. Здесь скапливаются культисты. Они расходятся в разные стороны, и здесь, пока они будут идти в разные стороны, они будут дамажиться. А здесь мы их спокойно добьем, потому что они застрянут. А поскольку они будут разделяться в разные стороны, они не будут вместе. А поскольку они не будут вместе... You're starving! А поскольку они не будут вместе, они не смогут становиться на друг друга. И так ты сделал только в одном месте, да? Короче, дай мне Defense Blueprint. Ладно. Где ты? И потом сделаю на втором месте так А же. где ты? Я здесь, ну, вместе, в этом. А, на. Только не упади туда. Там тогда придется делать поисковую операцию. Вот. О, это хороший дефенс. Да нет, это наоборот плохие, по-моему. Какие-то есть. О, сейчас и проверим. Так смотри. По логике, чтобы они шли сюда. Дай мне, пожалуйста, хаммер. На 5 секунд.
Ты что-то сломаешь, да? Ничего не Не ломай. буду ничего ломать. Смотри, я просто сделаю... А, их нельзя хаммером переставить. Да пофиг, просто будет так, Спасибо. значит. Ладно. Пофиг, все, погнали. Посмотрим, как это будет работать. Так смотри, по идее нам надо вот так же стоять, нет? Вот так. Вот сюда прыгнуть, нет? Кстати, да. Чтобы они шли вот сюда. Он перепрыгнул! О! Это Что? как вообще возможно? Так, все, видимо, моя система немного Нет, сломана. они через дерево перепрыгнули. Значит, не надо его перенести в другое место, походу. Деревья надо переносить. Но они там все равно, они туда падают, и не особо в хорошем месте он не стоят. дерево, они через дерево забрали. Они через мелкие и забрались на более большие, и на самые большие забрались. Но они... Почему бандаж? Что делает бандаж под кроватью? Где? Ну, вот здесь бандаж под кроватью. Я тоже положу бандаж тут один. Ну ладно, еще один. Так, все, убираем мусор. Еще 2 бандажа положил. Ну, зато смотри, уже немного напоминает. Вон, видишь, они застряли там. Видишь? Да, но они там не застряли. Как бы. Вся проблема была только в деревьях. Но проблема-то в том, что эти Death Blueprints-то ломаются. Some cultists still alive near your father. Ты же понимаешь, что эти Death Blueprints ломаются? Я понимаю, но ничего, пофиг, это система на один раз. Подожди, у меня есть супер идея. Какая? Супер. Что за Короче, идея? смотри. Надо сейчас убить всех культистов. Смотри. Эта идея должна работать... Короче, эту идею буду делать я, потому что ты не поймешь. Это, короче, очень трудно. Окей? Да, окей. Ну, сейчас, короче, я пойду. Это связано с этим местом, которое ты построил. У меня есть идея просто. Да. Его никак не надо будет ломать, ничего с ним не надо будет делать. Просто мне нужна будет помощь от тебя. Окей. Смотри, как делаем. Погоди, стой, я здесь, короче. Ну, потом расскажу, окей? Да. Я здесь буквально лет миллион. Поэтому, думаю, стоит выйти и куда-то сходить. Например, вон в ту сторону. Так, побежали. Если честно, если я что-то найду, я буду очень-очень рад. Но если я сдохну, то будет плохо. Потому что респаун капсула, она все-таки имбовая, но... Культисты. Ладно, ну тогда вернусь. Вот что происходит каждый раз, когда я хочу начать лутаться. На меня бегут злые культисты какие-то, которые нападают раз в каждый день. Раз в миллион лет. И... Да. Ну и думаю, тогда уже, когда будет 300 дней, тогда покажу вам следующий рум-тур. Все, Я еще Defense Blueprints получил. хорошо. Так, мне надо продолжить ставить второй левел. Угу. А то мы забыли. Да нет, я не забыл. Ну я забыл. Я такой печалик, мне насрали в чайник. Я хочу на самом деле дождаться, знаешь чего? Ну? Ой, блин, культисты! Так они даже не агрятся на нас. Агрятся, я не внутри. На меня не... Да блин, с тактикал шотгана вас достали уже. Да ты меня задолбал. Ничего, если ты умрешь. Культист дебильный. Я на оленя. I'm gonna take my horse to the road. Так, ребята, я оседлал оленя. I'm gonna take my horse. Нет, моя лошадь. Моя лошадка ушла от меня. Так грустно. Лошадка, вернись, пожалуйста, лошадка. Я только что был на Не убивай, олене. короче, этих культистов, окей?
Каких? Почему? Сейчас я хочу просто... Я там поставил еще Defense Blueprints, я хочу проверить, нормально ли это тактика. Почему я должен их не убивать? Да они сейчас сами умрут. Ну ты можешь красненьких на самом деле убить. Да нет. Щас. Зачем? Вот этих именно двоих не убивай, окей? И все. Всех Окей. остальных пойдем убивать. Вот сюда, мои любимые культисты. Вот так. Я буду в какие-то локации забирать предметы. Они почти умирают. Смотри, как мало не хватает. Все, умирают. Они умерли. Я буду в какие-то локации забирать предметы. Погнали в этот в замок. 99 ночей. В замок. Погнали? Ну, в 3-й левел мы его не осилим. Осилим. Но если не осилим, убежим. Ну, погоди, я сейчас тогда хочу здесь кое-какие вещи Ты можешь позабирать. себе тоже купить Tactical Shotgun. Ну да. Ну ладно, давай к замку. Окей, сейчас тогда нам надо как минимум культистов убить. Залезли в какие-то щели, и оттуда не вылезают. Да, я даже знаю, где самый первый ребенок. Все, ну наконец-то. Я тоже не знаю, где первый ты всё ребенок. уже Я знаю, залутал? где... Ты же уже мой труп залутал? Нет, А где тогда рипсы? не знаю. Я Вика тебя схватил. Настя, весь мой лут пропал. Правильно. Ладно, убью хотя бы мамонта. Сейчас рипси сделаем BBQ, и будет вообще имба. Там один нужен? Либо их надо много? Что? Там для BBQ нужен один, либо много. Один. Все, взяла рипсы. Сейчас буду брать стейки. Все, бежать. А, я в нормальном довольно-таки месте. To call to sprint. Назови 3 самых лучших еды, которые есть в 99 ночей. Стив, барбекю, рипс. А, нет. Ну, Стив нет. Pumpkin soup. Нет, знаешь что? Я думаю, это carrot cake, BBQ ribs и pumpkin soup. Да? Еще стейк динер. Ну вот. Ой, хорошо сейчас. Сейчас рибс приготовлю BBQ. 2. Был бы у кого-то из нас класс фермера. Ну не, приготовь стейк динер. Зачем приготавливать? Стейк динер сначала. Зачем стейк динер? Мы тогда BBQ рибс не приготовим. А, надо стейки тоже для этого? Да, надо стейки. BBQ рибс и 2 стейка. Я просто не знала. Все, положи их на свою кроватку. Окей. А что они делают? Или просто как еда? Я сейчас тебе скажу. Полностью восстанавливает ХП и полностью восстанавливает весь голод. Найс. Так это аптечка. Только в Аптечка. Если что, на нас сегодня нападение. Я слышу. Это аптечка В2. Положи BBQ рибс вот на свою кроватку. Они через наш вход. Чего? А куда ты так много потратил? Ты биотопливный процессор скрафтил? А нахрен? Тебе ж нужен был скраб. Смотри. Блин. Ле-ле-ле. Мне нужна одна морковка. На, вот тебе морковку. На. Какашка. Ты смотри. Реально, прикольно. И там можно целую кучу навалить. Эй, Ле-ле-ле. зачем ты его туда поставил? Это удобрение, понимаешь? Какашки. Сюда. Сюда, зачем? Удобрение.
Я вот... Так, Костяное озеро. 10 дней не дожил. Ладно, давай заманим мамонта. Ну, давай попробуем. Я почищу зубы, хорошо. Ну, погнали. Погнали. Только там надо будет с рейлгана его чуть-чуть подамажить. Я, если что, открою для него. У меня есть хаммер. Как ты так быстро бежишь? Надо его только самое сложное его заманить. Да, согласен. Если что, у меня есть стейк-динер, и я поем. Так много отнимается. Блин, это call to sprint. Давай я попробую. Ты отбивайся. Где этот замок? А вот он. Все, я нашел это место. Все, тут постоянно спавнится мамонта. Вот, все, я нашел мамонта. Смотри. Беги на базу. Он, кстати, со скоростью чуть медленнее меня. Надо его постоянно акрить. Не, один раз с него стрелять только и все. Не надо по нему стрелять. Тебе. Почему это выглядит ржачно? Мне кажется, он остановится. Не надо, не надо, не надо. Какой тебе день? 475. И это уже конец его. Здесь x9 дней. Там пройдет как 3 минуты. Боже мой. Я привел. Пожалуйста, заканчивай, поехали. Одежда там лежит. Да. Трепа. А чё? Заманил. А, не идет. Ну давай. Опа, идет. На базе. Я не могу поставить. Все. Что делать? С другой стороны ставь. Все, я вышел. Все, я их сейчас тут закрою нахрен. Все. А я себя с ними закрыл. О, боже мой. Мы закрыты. Я выброс. Этот мамонт просто жесть. Можем ему собраться привести. Если ему будет одиноко. Можно. Если он будет такой печалик, когда кто-то плачет. Я честно подумал, у него будет барьер какой-то. Я тоже подумал. Боже, как мы вообще его привели? Все, я Давай потом сделаем видео. Давай потом как-то, не знаю, через неделю, там, может, когда-то сделаем видео, построим там зоопарк. Да, реально можно. Там будут кролики, там всякие волки. Кстати, да, можно, вполне. Только волков будет очень трудно заманить. У них там барьер. Да. Не, у них нету барьера. Если их заманить, то у них не будет барьера. Да. Но я пойду поубиваю этих культистов, чтобы они... Можно кролик. Мне казалось, Так, я почему-то, что покормлю они будут мамонта. убивать. Что идет мамонт? Я ему пампкин скину. А он уже, кстати, он от нас отагрился. То есть он нас больше не бьет. Я вижу. Но, кстати, у него довольно-таки маленький дамаг. Заметно, что лагает. Я поставлю, кстати, графику на минимум. Ой, это будет жесть. Я один раз так играл, когда у меня прям... Зато не лагает. Боже мой! Понимаешь, да? Прогрузка просто чанков 0. Да. Ты ничего вдалеке не видишь, да? Ага. Я один раз такой графикой в Bloxroot сыграл. Я даже конца нашей карты не вижу. Я прям там долбили. А самый большой график, с которой я обычно играю, у меня сейчас лагает. Ну, Подлагивает. у меня вообще лагов ноль. Ну, я один Камера раз на лагает. телефоне играл, и у меня так лагало, когда вот такое. Не, просто камера
ну ты понимаешь, да? Да, у тебя еще плюс запись идет. Да. О, это просто легендарная база. Вы первые люди, мне кажется, кто это сделал. Ну сейчас, хорошо, сейчас пойду. Тебе еще осталось выжить 2 дня. Мне осталось выжить как бы 2 дня, но это, блин, это 5? А у тебя есть шапочка там, либо что-то такое? Нет, ничего нет. Найс. Итак, ребята, мы решили... Мы решили привести нашему мамонту собраться, потому что, видно, ему скучно. Он там сидит и грустит что-то. Кушать не хочет. А мы собраться Ой, вообще блин. не можем найти от слова совсем. А, вот он! Собратец. Мы собраться вообще не можем найти. Вот. Так, вот Я он, нашел. все. Гоним. Всех надо бежать. Защищай меня, короче, с фонарем, окей? Блин, а у меня нет фонаря. У меня нет фонаря. У тебя нет фонарика? Да. Помоги себе сам, да? Мама, ну все. 1 минута, 30 секунд, и все. Все, 1 минута и 30 секунд. Меня жестко лисы атакуют. Ой, он остановился, мама остановился. Ничего, надо дня дождаться. Я сейчас просто умру, нахрен. Блин, Blizzard. Ты умер. Блин, у нас нету машины. Я знаю, но у нас есть бандажи. Да не надо меня возражать, уж последний день. Да давай собраться проведем. Да уже все, 30 секунд. Все, мам, 30 секунд. И все. Только ты сейчас не сдохни. Да нет, я не буду. Что-то. Так, все 5 секунд. Итак, ребята, вот мы прожили ровно 500... Сколько мы прожили? 500... Покажите. 501 день или 502? Мне кажется, 502 дня мы прожили. Так, x9. 502 дня мы прожили. Ну, если вам понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь. Пока. Пока-пока-пока. Блинский. Так. Заранее надо подготовиться, 5 секунд. Вот так вот. Вот так вот. Сюда ставлю факел. Блин. Задолбал. Нет, пожалуйста. Все, перестань на меня агриться. И тогда уже все. Все, мир, дружба, жвачка, да? Все, мы с тобой тим. Ты у меня живешь. И все. И ты будешь молодцом. Все. Вот так вот. Фух. Все, ребят, я уже принес 2 мамонтов теперь. Вот теперь их 2. Просто 2 гребаных мамонта. Это вообще как? Просто что-то на уровне невозможного. Я уже... Сколько я потратил? Почти все свои бандажи я потратил на то, чтобы просто его заманить. То есть это... За это надо точно лайк ставить. За то, что я сделал невозможно. То есть вообще невозможное от слова совсем.
То есть 9 секунд, и я бью свой рекорд на 8 дней. То есть это просто какой-то жесть. Я не думаю, что вообще я когда-то свой рекорд побью. Что мне сейчас делать? Я тут застрял. Ого, все нормально. Так, что ты тут стоишь? Давай, отошел. Вот так вот, да. У тебя даже больше свободного пространства, чем у твоего собраться. Так что тебе не надо тут ни на что даже жаловаться. И не пытайся. Опа, все, иди сюда. Сюда. Ты издеваешься? Нахрен я это все делал? Все, попал. Все. Я убегаю. Да ну-ка, Рагет! Ладно, будешь со мной, мама, жить, мне пофиг. Он будет жить у меня. Да? Все, мы с тобой друзья. И я, мы с тобой друзья. Ха-ха, боже мой. Это вообще какая-то жесть. Это просто какая-то жесть. Это какой-то у меня просто зоопарк. Это просто самый настоящий зоопарк. И я не знаю, что мне с ними сейчас делать. То есть это просто ГГшечка. То есть культисты никак ко мне не проберутся. Никто ко мне никак не проберется. Все, у меня самая лучшая АФК-база, мне кажется, за все времена существования этой игры. То есть никто от меня не уйдет. Все, скорее всего, будут умирать каждый раз. У меня бесконечно еды. Прям, блин, если он от этой фигни умрет. А я сюда поставлю лог-вал. Не умирай. Вот так вот. Думаю, его это защитит. Точнее, я молюсь, что это его защитит. Очень хочу, чтобы, конечно, его защитило это. Потому что если он умрет, я этого просто не переживу. Это мой любимый дружок, который со мной последний самый остался. То есть без него всего бы этого не было. Ладно, было бы. Потому что я это все построил со своим другом TopXplay. Но, в принципе, мне больше тут делать нечего. Я все сделал. И, ребят, я еще поживу пару дней. И хочу сказать вам одну новость. Знаете, какую? Всем пока-пока, народ.